Всем привет! В этом видео я покажу крутую идею для дрели. Берем кусок фанеры размером длина 500 мм, ширина 300 мм. За кадром я изготовил держатель для дрели. Ширина держателя 150 мм, высота 200 мм. Посередине просверливаем отверстие и к верхней части крепежа на саморезы прикрепим кусок резинки. После чего просверлил два отверстия диаметром 7 мм и прогнал две шпильки диаметром 8 мм.